Мышка. Ку-ку. Поля, ты где? Привет. Слышишь, Полина, там бабушка с дедушкой приготовили тебе сюрприз какой-то. Хочешь посмотреть? Да. Давай пойдем. Ой, куда жарики полетели? Ладно, посмотрите. Пошли посмотрим. Здравствуй, девочка Полинка. Ты красива, как картинка. И нарядно весела, ярко светишь, как звезда. Ну, дедушка, что ты забыл? Сорока принесла нам вести, что скоро праздник будет. А какой праздник у тебя, Полинка? День рождения. Да ты что? А сколько же тебе лет исполнилось? 5. Ух ты, молодец! Ты уже взрослая. А ты знаешь, Полинка, кто мы? Нет. Как? Ты нас не знаешь? Ох. Бабушка и дед. Правильно, молодец. А из какой мы сказки? А ну подумай, в какой сказке есть дедушка и бабушка? Поля, из какой сказки? Из колка. Правильно, молодец. Видишь, дедушка, Полинка знает сказки. А еще в каких сказках мы были? Маша и медведь. Правильно, молодец. Что такое, дедушка? Чего ты загрустил? Грустишь, потому что колобок от нас убежал? А может, тебе жалко золотое яичко, которое разбилось? Да нет, бабуля. Про подарок-то мы забыли. Да нет, дедушка. Мы не забыли про подарок. У нас есть подарочек для именинницы. Да, сейчас принесу. На день рождения дарят подарки. Может быть, и песенку споешь, бабушка, а? Да нет, песенку мы петь не будем. Возьми, подари внучке подарок. Ой, какой подарок, внучке. Держи, Полиночка. Спасибо. А песенку пусть нам Полинка споет. Песочки, Васечка, в лесу она вошла. Зимой лето стойная, зеленая была. Ой, как хорошо! Молодец! Похлопали все. Ну, тогда мы тоже будем тебе подарком. Согласна? Да. Согласна. Бабушка моя! Ура! Она даже! Где бабушка и дедушка делись? Ну да. Ку-ку! Где бабушка? Бабушка, ты меня испугала! А чего? Это и дача. Это вот бабушка. А вот дедушка. Это и дача. Нет. В гости дедушка, пришли. Где ты там? А-а-а. Выходи. Тебе нравится такой подарок? Нравится. А это мы тебе с дедушкой подарим куклы такие, чтобы ты сама умела показывать театр. Ура. Да-да-да.